Да, на самом деле шумиха поднялась из-за того, что я подписал контракт, но открепительное письмо от Донецка еще не дошло до офиса Детройта. Поэтому официально они, у них так сделано, что пока вот у них в руках не будут все документы, они ничего не объявляют. Поэтому как только письмо до них дойдет, они официально подтвердят, что я подписан. Но контракт официально я уже подписал. Я ж ездил этим летом, чуть ранее ездил, туда знакомился с менеджерами, с тренерами, поэтому записал телефон и буду с ними связь. Конечно, я слежу за трансфером игроков, видел, кого они задрафтовали, кого подписали. Поэтому, конечно, теперь мне приходится знать об этой команде практически все. Да, у меня был вариант Далласа, но, скажем, Детройт, условия Детройта мне подошли больше. Ну, хоть и я старался последний перед началом сбора поддерживать форму, немножко набрать то, что я упустил, отдохнул. Вот. Но все равно, когда начался сбор, естественно... Прочухан был серьезный и, и, как всегда, было тяжело в вот эти первые дни. Сейчас полегче, вот, э, крепатура прошла и уже э, мышцы входят в тонус, уже полегче. Скажем так, в прошлом году они э, были немного, нас немного плавнее вливали э, в сборы, то есть мы начали немножко разбежечку, немножко этот, тут они сразу, Дали ударную силу, сразу дали понять, что легко не будет. Конечно, все все росли друг с другом. Я имею в виду, в баскетбольном плане где-то встречались, присекались в разных командах. Поэтому в принципе практически все друг с другом знакомы и все имеют хорошие отношения. Поэтому проблем никаких нету, скажем так, нету никакой э, белой вороны.